6 марта ровно в 14.00 по киевскому времени в 45 городах Украины прошла символическая акция «Красная карточка президенту». В Одессе пикетчики собрались у стен облгосадминистрации, организаторы, представители молодежных организаций партии «Фронтзмин», «Свободы», а также «За Украину» и другие. Молодежь собралась для того, чтобы сказать, что Янукович во время подборной кампании обещал много чего. Он обещал доступное жилье для молодежи, он обещал профессиональную армию, он обещал качественное образование. Yeah. <laughs> Он обещал, ну, много чего обещал, но ничего не выполнил из этого всего. В руках у митингующих плакаты «Строят межгорье вместо доступного жилья для молодежи», «Тотальная украинофобия вместо качественного развития образования», «Финансирует тушек вместо повышения стипендий», а также флаги своих организаций. Сбывшее финансирование прозывников, не заплачивающих контрактников, закрывает військовые кафедры за проведения військовых сборов, стимулирует дедовщину за место против армии, сдав Севастополь за патриотично выхода Молоді, обіцяв квартири для молоді, дав камеру для політиязнів. Красної карточки в руках пікетчиків символізують оцінку діяльності Віктора Януковича в должності президента за два роки. Чому саме червона картка? Це якось зв'язана з Євро 2012? Скажімо, так це от ми маємо літом приймати це свято, скажімо, в лапках це чемпіонат, і червона картка буде символізувати як дискваліфікацію з поля. То мы вимагаємо, щоб ця банда знакла з нашої країни по окончании пикета огромную красную карточку, предназначенную для президента Украины, передали в облгосадминистрацию. По словам организаторов мероприятия, эта акция начнет всеукраинскую молодежную кампанию Вставай. Конечной целью которой является отстранение Виктора Януковича от политики.